А вот как буйно цветет мать и мачеха. И дальше туда. Все это мать и мачеха. И причем такие высокие цветоносы. Ну вот я пособирала цветки мать и мачехи. Мне достаточно. Теперь можно заготовить на зиму. Либо посушить, либо залить медом, законсервировать медом, так сказать. Вот смотрите, сейчас я мать и мачеху переберу от стебельков, отсоединю вот так вот цветочки, бутончики, но они уже закрываются. Все переберу. А вот эти можно посушить. Вообще можно сушить полностью, но я цветочки буду заливать медом. А вот эти вот черешочки можно посушить. Я их выбрасывать не буду. Посушим, а потом можно будет заваривать и принимать от кашля. Вот так я заполнила баночки. Половина, чуть больше половины баночки. Вот такие маленькие. И сейчас залью медом. У меня еще есть мед прошлогодний. Пусть консервируются наши цветочки. Мед налили. Видите, там воздух выходит. Надо немножечко еще помочь меду до конца, чтобы он смешался до дна. И долить еще медика. Вот здесь вот тоже пыхтит мед. Добавить потом до полной баночки, чтобы все цветочки перемешались. Итак, мои баночки готовы. Они простоят лето, осень, и к зиме будет самое то. Вот посмотрите, у меня с прошлого года стоит баночка меда с цветочками мать и мачехи. Если вы простужены, подкашливаете, можно просто взять вот так вот, размешать цветочки и съесть цветочек прямо с медом, запить чаем. Ну, ложечки 2 чайные, больше, наверное, не нужно. В зависимости, как ваш организм переносит. Вот так вот 2 ложечки достаточно на чашку чая. Очень полезный продукт. Кому интересно было, ставьте лайки, оставляйте комментарии. Я не утверждаю, что это панацея от всех болезней. Но мать и мачеха, она полезна при простудных заболеваниях, при кашле. Можно посушить, делать отвары, заваривать и тоже принимать. Ну вот так вот с медиком оно вкуснее, поскольку сама мать и мачеха, она горькая. И цветки, и листья у мать и мачехи, они горькие. А так вот с медиком нормально. Будьте все здоровы. Ну, а уж если пришлось простудиться, то вот такой вот мед
с мать-мачехой очень даже полезный. Всем добра и мира. Будьте здоровы. До новых встреч!